20 ноября 2015 года. Центр оккупированного Донецка. На входе в супермаркет платежные терминалы, именуемые в народе пополняшками. На ящиках надписи «Прием только в рублях» и погасшие экраны. Едем в другой район Донецка и заходим в другой торговый центр. Но результат тот же. А вот как мы пополняли счет мобильного телефона в Донецке 21 октября 2015 года. Терминалы принимали как российские рубли, так и украинские гривны. И выдавали вот такие чеки. Уже месяц журналисты секретных материалов расследуют, кто и как через платежные терминалы на территории ДНР обналичивает деньги. И возможно ли эту схему использовать для финансирования боевиков. Еще в августе прошлого года Нацбанк выдал постановление о запрете финансовой деятельности на неподконтрольных Украине территориях. Но все это время платежные терминалы в Донецке, Луганске, Макеевке и Горловке работали как часы. У нас банк не реагирует совсем. То есть они послали предупреждение операторам терминалов, но на этом все их регулятивные действия закончились. То есть они либо просто закрывают глаза, либо не выполняют свои должностные обязанности, либо крышуют эту деятельность. Фактически терминалы заменили собой боевикам банки и банкоматы. Эти железные ящики, глотающие вашу наличку, уже давно стали инструментом для полулегального обнала огромных сумм на территории ЛДНР скажем так, работать. И вот ребята каждый день меняют ситуацию. Вот ребята, которые на сегодняшний день получаются у них работать, которые дают нам возможность, все лучше напрямую вас веду. В Украине работающих номеров больше, чем население в полтора раза. Эти 60 миллионов активных номеров приносят мобильным операторам более 20 миллиардов гривен. И ежегодно эта сумма только увеличивается. Но не все понимают, как деньги, опущенные в терминал, превращаются в минуты или услуги. Мы с работаем рублями. Если у нас есть возможность конвертировать, менять эту валюту. МТС Украина все равно забирает гривнами. Ага. А уже технически вы же понимаете, что ребята на сегодняшний день могут на любой вопрос найти. Терминал это простой железный ящик, в который вы вносите свою кровно заработанную наличку. Но внесенные вами деньги не имеют никакого отношения ни к мобильному оператору, ни к вашему номеру. Почему? Сейчас мы расскажем. Мы открываем у мобильного оператора свой абонентский счет и кладем на него, например, 100 миллионов гривен. Затем покупаем терминалы и заключаем договор с процессинговой компанией, которая будет связывать наш терминал и мобильного оператора. Теперь мы можем ставить терминалы в любой точке страны. Пополняя счет, терминал отправляет сигнал в процессинговый центр, чтобы на ваш номер с нашего депозита списалась определенная сумма. Самое главное, в терминалы попадают наличные, а мобильному оператору перечисляются безналичные деньги. А наличные остаются в распоряжении владельцев терминалов. На территории ЛДНР это черный нал, который приносит владельцу терминалов до 20% от оборота. Где человек продает его здесь, а где он берет, продает здесь очень дорого продает. На территории ЛДНР сейчас работает больше трех миллионов мобильных номеров – Десятки миллионов, которые никто не контролирует и о дальнейшей судьбе которых ничего не известно. Схема обналички довольно проста. Раскрыть ее не составляет особого труда. Но все это время в Украине СБУ и НБУ закрывали глаза на это. Хотя, по сути, это и есть самая настоящая схема финансирования терроризма. Если есть компании, организации, которые либо финансируют терроризм, либо э, ведут какую-то хозяйственную деятельность зоны АТО, им необходимо доставить туда наличность, то они опять же не отправляют ее физически, а через всевозможные конвертационные центры и площадки. Заводят гривну здесь на необходимые счета, которые в итоге попадают на счета владельцев платежных терминалов. А в зоне АТО им выдают наличность, собранную из этих терминалов. В разное время у СБУ были вопросы почти ко всем основным игрокам, потому что у всех на неподконтрольных территориях остались терминалы. Но все терминальщики отрицают свою причастность к работе электронных куриц, несущих в оккупации золотые яйца. К примеру, в компании iBox признались, что в ЛДНР осталось около 200 х ящиков, судьба которых на данный момент неизвестна. У нас часть терминалов там осталась. Мы подали в правоохранительные органы заявление, возбуждено уголовное дело. То есть они, как бы, они, мы ими распоряжаться не можем. Еще одна крупная компания «Сеть 24 нон-стоп» попала под прицел силовиков еще в июле. Но только в прошлом месяце избушники заблокировали серверы этой сети. Мало того, що вони продовжували працювати через дилерів, вони зареєструвались у так званих міністерствах доходів терористичних організацій ДНР та ЛНР, сплачували їм податки, так звані, а також надавали інше фінансове сприяння. В Самій компанії признають цей факт і об'ясняють це тим, що проморгали своїх донецьких ділерів. Когда почалася вот эта вся війна, вони повністю всі виключились повністю. но, но э, со временем некоторые дилеры, оставшись там, все-таки сумели включить, то есть нет дыма без огня. У нас есть реально нарушение, есть нарушение. Работало несколько терминалов, там, ну, мы как бы просмотрели, мы не не успели уследить за этим. Но это никоим образом не говорит, что дилер, ЧПшник, украинский частный предприниматель, даже будучи там, он деньги нес на украинский банк, на украинские счета. Не было никаких перечислений на эти террористические организации. То есть вот таким вот косвенным методом, цепляясь за вот эту нашу оплошность, они решили уничтожить наш бизнес. Ахиллесово пяту всех терминальщиков являются дилеры, которые в обход требований закона на свой страх и риск и по чьей-то крышей работают в непризнанных республиках. Но как происходит конвертация российских рублей в украинские гривны? И почему терминалы могут обслуживать одновременно и российских, и украинских мобильных операторов? И почему они работают на два фронта? Народный депутат Максим Поляков убеждает, что без вмешательства россиян эту аферу нельзя было бы провернуть. Системы электронные, то есть непосредственно замкнутые, работают с Россией. Почему? Потому что на самом деле даже на территории Украины банкоматов, которые меняли там и доллары, да, их не так много. Это единица. Это очень дорогостоящие системы, которые непосредственно они работают на две валюты. Поэтому без работы с Россией это невозможно. Интересно, что российская компания Time после первого сюжета секретных материалов неожиданно с карты своего покрытия вырезала украинского партнера финансовую компанию ОМП, работающую в Украине под брендом Time. При этом свое участие в мутных финансовых схемах на Донбассе украинский менеджмент Тайма опровергает. Но секретные материалы проводят параллельно свое расследование. Копии чеков, полученных из донецких терминалов, мы предоставили основным украинским игрокам. И карточный домик, построенный на крапленных колодах, начал разрушаться. Перед вами ответ из финансовой платежной компании Global Money. Гарантом ее электронных денег сегодня является государственный Ощадбанк. За результатами перевірки було встановлено проведення з використанням платіжної системи Глобалмані операцій щодо поповнення мобільного телефона, запит, про ініціювання яких надійшов з пункту надання фінансових послуг, агенту з розповсюдження електронних грошей, товариство Фастпей. Ми приїхали по цьому адресу і нікого не знайшли. Вони терміналами мобільними займаються, ні не, не Ну А тут взагалі офіси знімав? Колись письма, їх хватали. Указанное в письме предприятие не что иное, как фирма «Прокладка», учредителем которой является житель села Черниговской области. Интересно другое. Эта компания была зарегистрирована за два дня до принятия Нацбанком Украины постановления о запрете финансовой деятельности на территории ЛДНР. Похоже, что через такие обнальные центры и работают пополняшки в оккупированных городах. И в случае наезда со стороны СБУ весь удар приходится по фирмам-прокладкам. Сейчас ни в ХМУ, ни в Донецке, ни в ДНР, ни в ЛНР никакой финансовой деятельности не идет. Исключено полностью, где не подконтрольная территория украинской власти, никакой деятельности компания Global Money не оказывает. Ми відправили запрос в сам Ощадбанк. Судя по їх ответу, руководство Ощадбанка дійсно то ли не понимает, то ли не хоче вникати в ті схеми. Відносно наданих вами фото із зображенням терміналу та чеків щодо поповнення рахунків мобільних телефонів неможливо достовірно встановити територіальне розташування терміналу, а також причетність банку до проведення зазначених на чеках операцій. В свою очередь в компании Global Money утверждают обратное. Я могу пополнить Полтаве либо в Донецке. Вам это видно? Конечно же, нам это видно, потому что каждая точка имеет физический адрес. Нацбанк тоже не особо вникает в работу платежных терминалов в оккупированных городах или делает вид, что не замечает. Как миллионы рублей конвертируются в миллионы гривен. На самом деле Национальный банк это может сделать в течение одного часа. Полностью заблокировать работу. К сожалению, Национальный банк полностью самоустранился. И даже когда есть обращение на, э, народных депутатов, они все равно не реагируют. Мы попытались задать вопрос главе НБУ Валерии Гонтаревой. Но, похоже, ей пока тоже не делать до Донецких схем. Или она знает, но молчит. А можно по Донецку вопросу, да?